Я напрягала их, когда занялась коррекцией тонуса шеи. У людей мышцы шеи в дисбалансе. Для баланса нужно укреплять мышцы шеи спереди. А это язык, горло, глотка по-медицински и платизма. Это тонкая, плоская, поверхностная мышца передней части шеи, которая начинается от груди и ключиц и тянется к краю нижней челюсти и уголкам рта. И таким образом, исправляя тонус шеи, я избавилась от кашля. То есть, напрягая мышцы шеи спереди, я напрягала глоточные мышцы. И это делает единственное упражнение. Поставить язык на ребро, опустить углы рта, выдвинуть голову вперед. Показываю. Повторить 50-100 раз и 5-8 подходов в день, добиваясь боли в горле. На 3-5 день, когда боль пройдет, поддерживать тренированные мышцы частым повторением. И все бы никогда не кашляли, но... Язык на ребро могут ставить люди с правильным ортогнатическим прикусом. Этому нельзя научиться. Это или есть, или нет. Причем в нужном прикусе человек может ставить язык ребром только в одну сторону, влево, как я, или, например, вправо. И проверяем, можешь ли напрячь глоточные мышцы по упражнению для языка иголочка. Показываю. И напоминаю, в нашей иголочке губы сковывают язык. Посмотрите, у меня в телеге примеры иголочки. Проверьте у себя, своих близких, знакомых и напишите в комментариях, у кого получилось. Еще укреплять горло, глотку по-медицински врачи рекомендуют для улучшения голоса и глотания. Это зевание, протяжное говорение звуков М, А, Э. Произнесение «г» с высунутым языком и глотать капли воды из пипетки. Глотать капли из пипетки меня рассмешило. Если сам себе капаешь в рот, то голову надо запрокинуть. И каково 20 капель, например, проглотить? Замучаешься. А если кто-то капает, то есть глотание в положении лежа, тоже замучаешься. Таким образом голос и глотание укреплять. Так что присмотритесь к моему упражнению от кашля, и для улучшения голоса подойдет. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и комментируйте.